Всем привет! Значит, звук проявляется на ямках, на мелких. То есть, когда машина качается вот так туда-сюда. Вот сама тяга. Разбивается здесь внутри пластик или что там, я не знаю. Как определить? Вывешиваем автомобиль на донкрат, чтобы колесо было вывешено. Рукой просто хватаемся вот так за него и с усилием вверх-вниз. Меняется легко. Один болт, там сверху второй. Открутили, новую поставили, закрутили. Никаких проблем нет. Снял тягу. Вот на ямках это стучит. С этой стороны все хорошо. То есть на монтаже никаких люфтов, ничего нету.